Вітаю з вами, Кім, і це виїзний репортаж під прицілом. Сьогодні ми розглядаємо Benelli M4 Super 90. Тож затамуйте подих, ми беремо її під приціл. У 1998 році центр розробки озброєння армії США оголосив тендер на створення єдиної армійської гладкоствольної напівавтоматичної рушниці. У цьому тендері також прийняла участь компанія Benelli Army Spa. Ця компанія входить до холдингу Beretta Group та спеціалізується на виготовленні якісної стрілецької зброї. І спеціально під умови тендеру ця компанія виготовила дану рушницю. За умовами тендеру потрібно було, щоб. Принаймні 5 з 9 зарядів картечі, що знаходиться в патроні 12 го калібру, могли вразити з 40 метрів мішень у 50% пострілів. Максимальний час для розбирання зброї 60 секунд, максимальний час для очищення і змащення зброї 20 хвилин. Функціонування без збоїв на 10 тисяч пострілів. За результатами конкурсу, напівавтоматична рушниця Benelli m 4 Super 90 отримала чудові оцінки: 6 зарядів в картечі в 100% пострілів, 45 секунд для розбирання зброї, очищення за 10 хвилин кожні 500 пострілів та 25 тисяч пострілів без заміни деталей зброї. Цивільна версія рушниці отримала назву М4 Супер 90, а армійська м М10-14. Власне кажучи, між цими двома версіями немає жодної різниці, окрім назви та маркування. Отож, давайте розглянемо її детальніше. Бенелі М4С90 це рушниця 12-го калібру. Її патронник 76 мм. Її довжина 1010 мм при розкладеному прикладі і 886 мм при складеному. Довжина самого ствола 470 мм. Вага даної рушниці 3,8 кг без патронів. Її живлення це підствольний трубчастий магазин на 7 патронів. Автоматика даної рушниці. Відведення газів два симетрично розташованих під стволом газових циліндра з двома газовими поршнями і штоками для більшої надійності. Замикання ствола. Поворотом затвора на два бойових упори. Патронник виконаний під патрони довжиною 3 дюйма, але рушниця сконструйована так, щоб безвідмовно працювати також із патронами довжиною 2,75 дюйма, тобто 70 мм, без будь-якого регулювання. Технічно Бенелі m 4 Super 90 являє собою самозарядну магазинну рушницю. Неповна розборка та зборка рушниці виконується без додаткових інструментів. А почистити m 4 Super 90 можна в польових умовах за декілька хвилин. Також дана рушниця оснащена телескопічним прикладом. Покриття усіх металевих поверхонь, як зовнішніх, так і внутрішніх, є матовим, що не відбиває світло. Через це рушниця має підвищену стійкість до корозії та зносу. На сьогоднішній день М4С90 використовується у підрозділах Італії, США та Англії. Ну а тепер надамо слово експерту, який більше розкаже про базову версію цієї рушниці та її кастомізований варіант. Основными достоинствами этого ружья является планка Пикатинни, которая установлена сверху ствольной коробки, и она служит для установки различного типа прицелов, в том числе коллиматорных, ночных, либо тепловизоров. Также изначально здесь идет достаточно хороший прицел, идет диоптрический прицел, который стоит здесь на ствольной коробке, и мушка. Что, что прицел, что мушка защищены от случайных ударов, Специальными достаточно прочными боковинами и э, в базовом варианте служит достаточно хорошими прицельными приспособлениями, которые уже в принципе удовлетворяют пользователя. Из других достоинств можно отметить то, что у BNL M4S90 складной приклад, который достаточно быстро складывается и упрощает э, транспортировку оружия и в том числе обращение с ним в стесненных пространствах, если это, конечно, необходимо пользователю. Рукоятка обрезинена, что также улучшает удержание оружия. Предохранитель, как у всех других моделей Беннели, на базе которых она была построена, это серия М, находится на предохранительной скобе спускового крючка и в принципе с ним обращение, обращение с ним является достаточно интуитивным и удобным. Рукоятка взведения. Кнопка затворной защити. Несмотря на все эти достоинства ружья Benelli M4 S90, о которых мы только что сказали, все-таки можно улучшить и это оружие. Давайте немножко поговорим о том, какие же можно здесь вести нововведения, для того, чтобы это оружие оставалось достаточно практичным и эффективным в использовании, но при этом не было перегружено различными фишечками. Вот у меня в руках доработан образец ружья Benelli M4 S90. Давайте поговорим о ключевых отличиях. Первое, что я думаю, сразу бросается в глаза пользователю по сравнению с оригинальной версией, это приклад. На данном ружье установлен приклад. Вот я беру две модификации. Вы можете посмотреть, здесь, напоминаю, здесь стоит складной оригинальный приклад Benelli. А здесь стоит приклад от компании Massa Это один из именитых американских производителей тактического тюнинга для ружей. В чем достоинство этого приклада? Рукоятка у него также обрезиненная, как у оригинального. И этот приклад поставляется вместе в одном корпусе приклад и рукоятка. То есть меняется полностью вот этот модуль здесь. Вторым достоинством и одним из основных является то, что здесь установлена щека. Вот я вхожу в щеку, сразу же выхожу на прицельную линию, что со стоковым прикладом достаточно проблематично, и вам возможно будет его ловить на весу, если у вас будут установлены прицелы какого-либо типа. Также здесь в данном прикладе установлен более мягкий тыльник отдачи, который смягчает отдачу и делает стрельбу из оружия более комфортно. Опять же, в данном оружии стоит уже коллиматорный прицел установлен, который облегчает стрельбу в условиях низкого освещения и из нестандартных положений. Установлена увеличенная кнопка затворной задержки. Вот она. И увеличенная кнопка предохранителя. Хотел бы обратить особое ваше внимание на конфигурацию кнопки предохранителя. Если вы видите на оригинальной модели Benelli, эта кнопка предохранителя она плоская, то в принципе немного затрудняет использование ее. Здесь же на увеличенной кнопке предохранителя мы можем посмотреть, что головка имеет шарообразную форму. И эта форма, она очень способствует быстрому снятию с предохранителя и более удобному пользователю, пользованию им. Как это осуществляется? Палец в обычном положении готовности, когда у нас оружие заряжено и мы готовимся к его применению, либо находимся в положении готовности просто в ожидании чего-то, палец находится на ствольной коробке и лежит вдоль предохранительной скобы спускового крючка. В момент стрельбы нам необходимо положить палец на спуск. Вот в данном случае с этим типом предохранителя в момент стрельбы мы опускаем палец, второй фалангой нажимаем на шарик, Утапливаем предохранитель, тем самым мы, мы выключаем его и нажимаем на спуск, происходит выстрел. И сейчас я попытаюсь сделать выстрел достаточно быстро. То есть произведение выстрела для подготовленного стрелка при таком типе предохранителя не занимает достаточно много времени. С таким же предохранителем, с оригинальным, нам необходимо чуть-чуть больше приложить усилия. И палец практически касается спускового крючка в момент нажатия на предохранитель, что может привести к преждевременному выстрелу. Соответственно, вот с этим предохранителем немножко, скажем так, пользование не совсем интуитивное и немножко некомфортно. Кроме того, оборудование, которое мы, о котором мы уже рассказали, эта версия оснащена также насадкой для выбивания дверей. Она не является ни в коем случае дульным тормозным компенсатором, как некоторые думают об этом. Она служит лишь для того, чтобы сбрасывать избыточное давление газов, которое здесь возникает при стрельбе по предметам, которые находятся в непосредственной близости от дульного среза. Я как многолетний пользователь этого оружия могу сказать, что оружие крайне надежное, очень комфортное в работе и в принципе является одним из наилучших выборов, если вы ищете себе ружье для самообороны, скажем так, либо для тактического использования. Но вы должны понимать, что в силу повышенной надежности этого оружия, оно обладает, может быть, чуть-чуть большим весом по сравнению с другими моделями конкурентов. И, соответственно, с этим придется мириться. Но взамен вы получите хорошее надежное оружие, которое будет служить вам достаточно долго и, скорее всего, не подведет вас в критической ситуации. Дякуємо стрілецькому клубу Реалі за надану можливість протестувати даний екземпляр. Якщо вам потрібна якісна стрілецька підготовка, звертайтесь до цього клубу. Усі потрібні посилання у описі відео. А я нагадую вам, що з вами була програма під прицілом. Ми надаємо лише цифри, факти та думку експертів. З вами була Кім. Тримайте свою зброю зарядженою. Для того щоб бути в курсі усіх наших новинок, підписуйтесь на наш канал на YouTube, а також підписатись на наші спільноти у соціальних мережах. Усі потрібні посилання у описі нашого відео.